Which is the point of Sharanagati, that real spiritual life is start. Because as person knows Krishna's God, he's trying to surrender maybe some mundane concept. Sharanagati will start from this point. Faith. When you have full faith, yes, Krishna is the supreme. For me, his services only my life's goal. This type of faith, when it comes, then we can say, if he is surrendered to Krishna, he is Saranagata. Поскольку предание – это вечный процесс, то сказано, что с процесса предания начинается подлинная духовная жизнь. И вопрос, когда, поскольку это вечный процесс, душа всегда предается в этом процессе, когда же начинается, когда же можно расценивать, что душа начала жить полноценной жизнью? И Махарадж говорит, что это происходит с начала того, когда уровень веры достигает такой апогеи, что человек принимает Кришну и служение Кришне как самое главное, неотъемлемое в своей жизни. Это шлока, Гуру Махарадж композит шлока. What is Saranagati? But unfortunately, not come to me. Prabhu can say something. Yeah. In Prabhupada Jivanamrita. He's saying according within mind, body, and I said right? Mentally? No. All the levels? No, that sloka is this. Kainkutram, Vidhirupi Kainkutram. Leaving everything, wholeheartedly taking shelter to Krishna. Vidhirupi Kainkutram means even many god, demigod, they are service. Leaving all service target will go to Krishna and surrender to Krishna. Krishna Padayika Svartam Saranagata, that sloka. Very clear, Guru Maharaj given idea. Then anyhow, your mind will understand that Krishna is the Supreme Personality of Godhead and his service is my life and soul. Then he leaving everything, meaning is that leaving everything, he will surrender to Krishna. That is Saranagati, first stage. Then there will come other five. Anukulyaksa sankalpa, pratikulya vivarjanam, rakhishyati vishyasa gopte varanantasa, atmanekke sarvadam, sarvidasa saranagati. Six kind of saranagati symptom. Welcome to him. Когда живое существо воспринимает необходимость, воспринимает Шри Кришну как верховную личность Бога и осознает, что его подлинное предназначение – это служение и удовлетворение Шри Кришны, оно оставляет материалистическую концепцию существования и решает, что теперь с этого момента ее жизнь будет посвящена служению Шри Кришны. Оно обретает первую стадию самопредания.
когда такое решение проявляется в сердце живого существа, то оно начинает действовать по следующим принципам. Махараш цитирует Шудрупу Госвами, Анукуляся Санкалпах, Патикули Варджуна. Принимать все благоприятное для служения Кришне, отвергать все неблагоприятное, принимать защиту Кришны во всем, чувствовать, действовать ради воли Кришны, считать себя самым смиренным и так далее. Bhava, that mood of acceptance, rejectance, how does one think in that mood? In that mood, Anukulyasya Sankalpah, Pratikulya Vivarjana, that first limb, yes. How what one it think? Is written in the scripture, the least of the activities, what is favorable for Lord Krishna. Service, favorable service for Lord Krishna, that is the anukul. Mm-hmm. That means favorable. Mm-hmm. And what is non-favorable, that will lead for the service of Lord. That consciousness come according to stage of development? That consciousness will come according to scriptures and sadhus. I do not know yet this I can take or not. Uh-huh. But sadhu can say, yes, you can take because it is very dear to Krishna. Gun. Never you embracing him three times. Very good. And this time to all the Vaishnavas. Pratikul. Disturbing mind of the Vaishnavas, that is Pratikul. You can come a little forward, then say. Окошко там открой, поцелеешь. И сам по себе so many more. Everybody is trying to have a chance to have your association. It's amazing. Before in the morning, never so many devotees would come. Now consciousness of devotees are... Actually, while they are eager to proceed on the line of Krishna consciousness and many questions will come in their heart. They want to mix all with me for that. They are gathered. Questions, so many questions must be with everyone because they are all not habituated with the scriptures. But they like Krishna. And that is so beautiful cause that Krishna is very familiar with everyone. So
I translate first the previous stage and then go to the other one. Хорошо, что это умонастроение, принятие того, что благоприятно, будет его критерием будет списание садху, гуру, вайшнавы. И соответственно образом, когда живое существо будет принимать в обществе гуру, садху, вайшнавы наставления, постепенно оно будет оставлять то, что неблагоприятно для служения Кришне. И возвращаясь к второму вопросу Махарадж, ну, к второму стейтменту, Махарадж сказал, что я говорю, что очень много людей пришло, чтобы увидеть вас. Махарадж сказал, что у людей есть подлинное желание, намерение. Эти желания, намерения духовной жизни, они проявляются в их действиях. И никто до конца здесь не знает Писания. Поэтому у людей очень много вопросов, но как бы главное это та искренность, к которой люди приходят. Anyone have any question? Can you? Yeah. Я недавно читалось книги Бхактивинода Тхакура Бхагаватам Махадве, что Джива Госвами раскаивался, ну, раскаивался в том, что он не застал лилу Господа Чайтанью. Вот, и вот хочется узнать, как там было это или нет. Ну, застал ли Джива Госвами лилу Господа Чайтанью? And now the time, actually I forgot to tell you, Maharaj, come left my brain. Now the time, Mahatmya, we did translation, and we give this translation to ISKCON, and they publish with our name. ISKCON publish and said Chaitanya Saraswati Mahat did translation. Now the time, Mahatmya, he read that Jiva Goswami, when he's going on tour with Nityananda Prabhu, he's crying that I have not got any Mahaprabhu association. What is the real position of Jiva Goswami in relation with Mahaprabhu? That he has direct association? No, he has seen Mahaprabhu. He didn't know the Dhamma or not, I don't know. But when he went with Nityananda Prabhu, Jiva Goswami, then he sometimes he has seen the Sankirtan of Mahaprabhu. But not become his close associate. No, because Mahaprabhu that time taken sannyas and gone. Not was there. And Jiva did not go to Puri down or anything? No, he did not go to Puri. Mahaprabhu, Nityananda Prabhu shown all Navadvip Tham to Jiva Goswami and told Jiva Goswami, Mahaprabhu given a center to your whole family, go to Vrindavan and do there some seva. Положение Дживы было таково, что он не, что Дживы не, он видел Санкиртана Махапрабху своими собственными глазами, но не вступил в окружение Махапрабху в Пуре. Он получал наставление от Нитинанды, но Нитинанда показал ему, как мы знаем, явил ему, раскрыл ему всю славу трансцендентного положения Навадвипа и дал наставление. Также Нитинанда сказал, что Махапрабху освободил всю твою семью. И теперь я хочу, чтобы ты шел в Вриндаван, и там во Вриндаване ты обретешь свое вечное служение. И Джива отправился во Вриндаван, и там была его, было его, так сказать, прошли его деяния. Он не был в группе Махапрабху, которая была. Да, чари,
Yesterday he's giving such a good correct answer. Yes. The Sarvabhaum Pandit, like Gopinath Acharya, he's giving. You have some mercy of Krishna, then you can understand. Yes, that is main thing. Yeah, when Krishna is merciful to someone, he will be master. Yes, that I have seen. Do not know anything, but because Krishna is merciful to him, he knows many things. И поскольку самое главное – это милость Кришны. Если Кришна проявляет какое-то живое существо свою милость, то через вайшнавов или через писание, любым способом, то это живое существо, оно способно видеть истину. Самый главный критерий – это обрести милость Господа и преданность. Given Guru Maharaj, I do not know others what is method, but our method given Guru Maharaj, Sevanam Kehi Jivhagam Swayameva Spurattara. Yeah, service will give light to him, and through service everything will reveal to him. Существуют разные видения разных вайшнавов процесса. Но сам по себе процесс нашей линии, Шрила Шридхар Махарадж, очень четко обозначил эту концепцию, которую мы следуем. Эта концепция описана в одной из шлок следующим образом, что через служение, через соприкосновение с прекрасной реальностью, через служение даст тебе видение. Только через подлинное служение человек может обрести милость, которая необходима для восприятия всего сущего. Бхактивинода Тхакур и Шрила Сарасвати Тхакур different little this point. Yet Сарасвати Тхакур said, Ата Шри Кришна Намади Но Бхавит Гаджамати Сиван Кехи Дивхаду Шваеме Васпураттара. You do seva, do satisfaction of Vaishnava, you will give it to your heart. This is Sarasvati Thakur's method. And Guru Maharaj followed that method. And I am the evident Sakhi. Success. You are the example. I am the example. Witness. Witness. So you the man who took the instruction and followed it. Actually, what happened? Forcefully, he engaged me for the service to Krishna. And I had love for him. Then I have got result. This happened. I do not want to do everything. I was a young boy, fickle mind. Wants to do this, do that, many things. But Guru Maharaj forcefully engaged me for the service. And through that I not went to school, not went to college, not went, few days is nothing for Sanskrit. But everything revealing me. I am seeing. Why I can deny it? And which I shall deny it? I not know science, I do not know science, philosophy or anything. But after reading, it's not revealed me. What revealed me? That is mercy of Guru Maharaj. That I think it is the best. Then I cannot say it is my property. It is property of my Guru Maharaj. By his mercy, it's revealed. All the scriptural knowledge. You see, who read Vedanta, Upanishad, etc. Fully no one read.
and the breath will we become know the gist of it, but I don't want to hear it. Then I should translate, Maharaj. Yes. Maharaj говорит, что наша ачарья, Бхактивинода Такур, Бхактисиддханта Сарасвати Такур, каждый своими словами, но их основная идея была, что через служение придет понимание, восприятие придет через служение. И Гаури Махарадж говорит, что для кого-то, может быть, это недостаточно, так сказать, недостаточно авторитетное заключение. Ну, кто-то может думать, что это все должно прийти по-другому. Но я хочу вам всем сказать, что я сам обрел некий результат через служение своему гуру. Я не хотел по молодости делать очень многие вещи, но мой гуру Махарадж заставил меня. Мой гуру Махарадж заставил меня. Буквально через палку он заставил меня заниматься служением. И я хочу сказать, что благодаря симпатии к нему, благодаря привязанности к нему, благодаря желанию удовлетворить ему, я почувствовал, как все, что мне необходимо, явилось в моем сердце. Никто не читал Веды, Веданту, Упанишады в полном формате. Но я хочу сказать, что это не имеет никакого значения, поскольку существуют многие, которые читали, но так ничего и не поняли. Через служение эти реализации, они пришли, и если я чем-то обладаю, то могу сказать, что это лишь только то, что не зашло в сердце, по милости Шри Гуру. Таков процесс и результат. Like, for instance, Gurudev says he can read Bhagavatam and it has become seva. But we are not, from one point we understand that you always exist within us, but from another point we're not staying in India, so everything we cannot ask you. So what is the golden age, like the concept of how to relate in daily life, because we cannot, you know, call you every 5 minutes and say, oh Gurudev, can you give me a blessing for this? You know, that will drive. For that, two things in front of us. One is a holy book, gist of our life's goals that are expressed, like home comfort, divine guidance, search for secrets, like that. Some holy books with us. And other thing, qualified some servitor of Gurudev. We are getting association of them. Like Murali sir, he is, when I am coming or other Vaishnava, they are coming, he is translating. Then he knows something, the scripture, scriptural, evidential matter. If necessary, I shall ask him. If necessary, I shall ask to Jagannath Ballabh reading. So much reading, I know that. When I question him, so many things question. I understand. He is foolish. He is brilliant boy. Then you can ask him what will be good.
And like him, here, time to time I am sending Srimad Sudhir Goswami Maharaj, Srimad Giri Maharaj, and others also. It is plan of yours, society plan. Yes, some, after little gap maybe, but always will be someone with you who knows some scriptures, etc. Безусловно, так сказать, гуру не может отвечать на каждый величайший вопрос, но мы знаем, что всегда существуют писания, книги такие, как «Домашний Юг», «Поиск Шри Кришны», в которых даны определенные ключевые, принципиальные, скажем так, установки видения Шри Шридхара Махараджа и Гаури Махараджа, их комментарии. Это, безусловно, даст какое-то понимание того, что благоприятно или нет. А также определенные преданные, которые могут ответить на какие-то вопросы в силу их понимания. Также Гурудев старается по мере возможности присылать каких-то проповедников, которые тоже могут в определенном плане корректировать какое-то понимание. И, безусловно, такие как Шипад Госвами Махарадж и другие саньяси, которые приезжают. И, безусловно, что еще? Таким образом, определенное понимание, и, безусловно, местные, так сказать, ну, группы преданных между собой, они могут определять. Такой план, как бы, общество. И кто-то все время должен, ну, кто-то остается все время, кто должен, кто может дать это. В Гурдев имеет в виду интерактивное общение через служение. Он имеет в виду, что... Он имеет, что кто в процессе... I said that you mean who's in the process of service, he will hanker for actually, association and guidance. You see, both sides, when we are living together, our hankering will increase. Если мы вместе регулярно общаемся, практикуем, то через это общение, практику, подлинное общение, подлинную практику, стремление к поиску, стремление к сознанию Кришны, оно должно возрастать. You see, when I am coming, I am getting many photos from the devotee. I am looking that photo. This is our friends in Russia. They are waiting for some searching spirit. And I have some duty to them. This time what happened? This time mild stroke happened to me. But 15 days before it happened, or maybe 1 month before now. But after 7 days I left India. And what for and for whom? I have nothing deficiency in India, but I have strong deficiency to give association and take association of the Vaishnavas. For that, I come out. Life is not eternal. And what is in our hand, we shall use that properly in favor of Krishna consciousness. Жизнь не имеет, жизнь в этом мире не без, отнюдь не безгранична. Она имеет свой конец. И я буквально почувствовал это 15 дней назад, когда у меня был приступ. Но уже через 7 дней я летел в Лондон, хотя, так сказать, врачи запретили это, поскольку стремление отдать вайшнавам общение и получить их общение, оно и обладает подлинной духовной природой и, безусловно, является самым важным.
Поэтому, несмотря на все запреты докторов и, так сказать, некие какие-то препятствия, я постарался приехать сюда, к вам. When I'm initiating, that time I also feeling I have some duty with you. Следующий, когда я даю посвящение, я также чувствую, что это моя определенная обязанность, мое определенное служение для всех. I do not want to cheat anyone. Я не хочу никого обманывать. At least they will get some result and will get enthusiasm. That is always giving me some inspiration. Мое желание это не как бы чтобы последователи получили некий подлинный результат. И таково мое служение. И это умонастроение, оно дает еще больше энтузиазма, еще большее стремление, желание продвигаться в духовной жизни. Then both side we have some hankering. From my side, from your side. And when I am seeing the arrangement going on nicely and increasing our family, I am feeling more happiness. And what is required for practitioners? We are trying to make it as good as possible. Когда со своей стороны я вижу, что преданные, они как бы имеют ответное чувство, когда я вижу, что они отдают себя служению, и это служение, поскольку эта энергия, она отдается в правильном умонастроении, это служение приобретает подлинную какую-то форму, я получаю удовлетворение, поскольку это, так сказать, подлинный, скажем, обмен. It is not child's play, actually play with death and birth. Then must be serious about our situation. Не нужно подходить к этому сентиментально, играть в некие игры. Это не какая-то детская духовная жизнь, это не какая-то детская игра. Это вопрос нашей жизни и смерти, подлинного существования. In this mundane world, everyone is not conscious about this. В этом материальном мире, покрытом иллюзией, большинство живых существ, они вообще не придают этому, они вообще не имеют даже способности понять, насколько это глубоко и серьезно. But who have got little bit consciousness, we must try to help them. Но в тот, в ком существует, живет хотя бы капля подлинного духовного сознания и понимания, кто стремится, тому необходимо дать подлинную квалифицированную помощь, оказать подлинную квалифицированную помощь. Маш, I remember when you called the Bhagavatam, when Shukadev been asking question, what is the most miracle living entity experiencing? And that answer is that Shukadev is telling that he doesn't understand that he should die. Ahannani bhutani gacchanti jamamandiram sheshasthirattamicchanti kimaschartyamatparam. This is best wonder in our life that we are not remembering that when we have got birth, we must get death. And we are seeing around me, many dying. If you open the newspaper, you will see death after death after death after death news going on. But I am thinking, I am eternally live with this body. And this is miracle. Bhagavatam, Shukadev Goswami, был задан вопрос, какое чудо вы знаете в этом мире? Шукадев Госвами отвечает, я знаю одно чудо, что живые существа, которые проходят рождение и смерть,
чудо состоит в том, что эти глупые живые существа даже не думают о том, что родившись, им придется умереть. Наивно видя смерть своих родственников и близких, эти живые существа наивно полагают, это происходит вокруг меня, но это никогда не коснется меня самого лично. Таков феномен иллюзии живого существа, что, будучи временным, оно не способно осознать, так сказать, свое положение. Very nice expression. This is beautiful. It is sloka in Mahabharata, this sloka. Dhyanani bhutani gacchanti yama mandiram chera siratam icchanti kima chamata param. What is one that can this? Sun rising and sun setting, that means it is making debit one day from my lifetime. И Махабхарата, она немного по-другому, но освещает тот же вопрос. В Махабхарате это звучит следующим образом. Кто может понять, как восходит и заходит солнце? Но с восходом и заходом солнца каждый день моей жизни уходит. Моя жизнь становится на один день короче. But it is Srimad Bhagavatam also stated like that. Ayur Harati Bhai Pungsan Utkanna Stanja Janna Sun Tashyate Jat Khanonita Uttama Sloka Bhata. Day by day debited from my credit fund. Бхагаватам же отвечает на этот вопрос следующим образом, освещает. Он говорит, что как бы мой лимит существования в этом мире от дня ко дню, как бы мои средства, как я трачу зарплату, от дня ко дню она становится все меньше и меньше. Мне остается все меньше и меньше, говорит Бхагаватам. Maharaj, when you were in India, you were told on that last part of Bhagavatam, when Shukadev is approaching Maharaj Parikshit. So now, what is your... Tanturajar marishyeti pashu buddhi vividhate. Now we have got relief from the... third birth and death. Birth and death. Situation you can will go up. Now you're not anymore disturbed with birth and death. Birth and death. 7 days was time for Kid Maharaj. And within 7 days he will die. That was sure. And now you have got relief or not from that conception. Death conception. And Parikshit Maharaj said, Gangata Devi Dhrita Chitta Mishe Tam Ki Viprajatum Pratijantu Vipra Gangata Devi Dhrita Chitta Tam Mopo Jatum Pratijantu Vipra Gangata Devi Dhrita Chitta Mishe Dijopo Sristam Kuapas Takkha Koba Dasat Kalam Gayako Vishnugata. I am hearing the glories of Lord Krishna and I have got relief from the thinking of death and birth. Then I have no weariness for that. I want to hear more and more the glories of the Lord and here for my death if Dijopo Srishta Kuhakam that Takshaka can bite or not to bite, I don't care for that. That is in Prabhupada Jivanamrita, the last sloka of Maharshi, so sweet giving. Okay. His mood. Yeah. He said, let the Brahmins chant the holy name and let its name come and bite me. Yes. That's look.
его возраст, там, Гуапа, какого. Да что тут? Well, bike, I don't care. You continue your service. Continue your service to the Lord. Kirtanam. Как еще одна иллюстрация этого умонастроения, мы видим конец Бхагаватам, где Шукадев Госвами обращается к Махараджу Парикшиту. После того, как 7 дней он являет ему трансцендентные деяния Шримад Бхагаватам, он задает ему вопрос: скажи, о царь, теперь ты обеспокоен? Теперь тебя беспокоит мир, как проявление жизни и смерти. И последняя шлока Махараджа Парикшита. Махарадж Парикшит говорит о том, что в этом мире теперь, да, пускай в этом мире теперь я концепция смерти и рождения перестала меня волновать. Теперь в моем сердце родилось непоколебимое стремление слушать о деяниях Господа Хари. Пускай же этот крылатый змей Такшика, он может сжечь меня своим огнем. Единственное, что я желаю, это слышать. Мое единственное желание – это слышать бесконечные океаны, реки, харикатхи, прославление славы Господа. Таково ума настроение Махараджа Парикшита. В вашей книге «Божественное руководство» вы пишете о том, что мы должны приходить к стопам Говардхана и служить там. Объясните, пожалуйста, это. Расскажите, как это в нашей жизни применить. In Divine Guidance, there, you're telling some concept about Govardhan Seva. But he wants to know where he can get Govardhan in this life. Time. If you have some over there, actually, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur living in the Calcutta. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur провел свои дни в Калькутте. Everyone knows he is living in Calcutta, which is illusory. A power of Maya as capital. Калькутта, если кто-то знает, ее можно назвать столицей иллюзии. Столицей Майя. But devotees know he is living in Vrindavan, Govardhan and Radha-Govinda. Но внешне Бхактисиддханта Сарасвати Такур живет в столице иллюзии, проповедуя. Но преданные знают, что он занимает подлинное положение на Говардхане. На самом деле его ум всегда пребывает в Вриндаване, его сердце. And Mahaprabhu said, if you think service of Krishna under guidance of some Vaishnav, then it will come and purify your mind and future also with this body you can go there, Prakoteho Anibeshapta. With this body you will get service to Govardhan if it is in your mind always hankering and you try to satisfy Guru Vaishnava. И сказано, что если твой ум и сердце наполнены подлинным желанием, подлинным стремлением служения, если ты
непрестанно совершаешь это служение, то тогда твое тело, оно будет квалифицировано, чтобы получить этот даршан, чтобы получить это служение Гвардхану. From settle to gross point. Shrila Maharaj explained. Shrila Maharaj is saying from settle to gross. Yes, then. I translate. Question. Спросите, пожалуйста, Махараджу. Я пробужу. Иногда вот у меня такое желание просто возникает послужить божествам, скажем, что-нибудь сделать для них, шить или чего. И мне, а может лучше мне в это время ищет там Джапу лишний круг прочитать, или Шримад Бхагаватам, или Бхагавад-гиту. Что вот важнее-то для меня? Или может это просто мое такое? Или вот если возникает желание, или вот им вот в данный момент послужить, скажем, ну что-нибудь шить, сделать. Или вот лучше почитать вот круг. Мантры. Вы там предлагаете Гурудеву сидеть и решать. А? Нет, ну как вот, что для важнее? Или это просто мое желание такое, надо брать его и делать, дочитать вот это вот где-то там, как положено, день-то. Что, вот, что это самое? And she's in some doubt. Что важнее, как бы. When I'm reading some, chanting some japa, I want to read book, and when I'm reading them some book, I want to do some seva for my deities. So when I'm in japa, my mind is deities. When I'm in book, my mind in japa. When I'm doing some seva for deities, my mind in somewhere else. And she's asking what is superior for my mind. What is more superior? Actually, everything is necessary. But satisfaction of Guru Vaishnav, that is the best. As they want from me, if we shall do that seva, that will be the best seva for me. Существует огромное количество видов преданного служения. Все они обладают подлинной ценностью. Но внешне трудно понять, что из них лучше. Но как подлинные критерии, то, что удовлетворит моего гуру и вайшнава, мы должны принимать как то, что и обладает подлинной духовной ценностью. Говорит Махарадж, говорит установку. Лучше прочитать Бхагавад-гиту или лучше пошить? Говорит Махарадж объясняет вам, что если вы занимаетесь центром, вы, насколько я понимаю, she's asking again, but I'm just giving her some direction. Если вы занимаетесь центром читания Сарасват Мат, вы должны делать все, что необходимо для этого центра, чтобы в нем проходила проповедь, поклонение, изучение и так далее. Понимаете? Это не вопрос вашего личного, это вопрос вашего служения. She's a leader of Jaroslavli. She's doing nice program. 20-30 people come to her. Yes, I know. So it is. She's like a mat maintainer. So anything is necessary that she can do. Yes. With concentration, the devotee is there and here. She can proceed. Советую с преданными. Совершая все для той миссии, которую вы делаете, вы сможете продолжать и понимание это делать. Yes, tell Prabhu. Yes, tell. Скажите, пожалуйста, если принять то, что все остальные туристические концепции, они являются, находят свое высшее понимание в вайшнавизме, то отражением чего в вайшнавизме является такая вещь, как покаяние? You're saying that confession, confess, confess. Confession. You say confession is the
Confession as the base of every religion, you were saying before, I heard. Confess, you know. Does it exist within Vaishnavism, and what position it takes? Confess also existing everywhere. Vaishana papuna hitu ahamuna ankaralu sahasra sahasra vedina, it is confession. But confession, how much truthful with me, that is question. I'm telling, kahu ki saramu ki baat, vaishana papuna hitu ahamuna ankaralu sahasra sahasra vedina, this is confession. And confession of Vidyapati, he is also Tatala Saikate, Bhari Dindu Sama, Sutamita Ramani Samaje, Tohe Bishari Manataye Samatkali Abhamadhu, Abhapanakaji. This type of confession, but it will be a heart, it will come from heart, then that will be fruitful. Otherwise, some hole there I am telling, I have done a murder today. And tomorrow I also want to do that. That type of not actually will feel illness. Feelings, ill feelings will come in a heart. Yeah, what I have done, it is wrong, again I shall not do. But it is beyond my control. I cannot control myself. What is happening? Please save me. This type of confession is good. Покаяние, раскаяние является неотъемлемой частью любой религиозной, как бы, любой религии фактически. Но Махарадж привел ряд цитат великих святых, которые раскаиваются. И они говорят о том, что Господь, я не в состоянии управлять собой. Я совершаю грех за грехом. Но лишь только Ты можешь очистить меня. Лишь только я предаюсь Тебе и прошу Тебя удержать меня от, так сказать, моей бесполезной жизни, полная, где все, так сказать, где ты отсутствуешь. Я прошу тебя присутствовать в каждой секунде моей жизни. Но есть некое другое понимание раскаяния, покаяния. Поскольку покаяние должно быть подлинным, тогда оно имеет подлинную ценность. Есть некое понимание, что я должен прийти в какую-то церковь и в дырку начать рассказывать там, батюшке, что я совершил, что я планирую совершить и так далее. Но, так сказать, разговоры в дырку – это некий тип покаяния, но насколько оно обладает подлинной природой? Поскольку ценно все подлинное, так же и раскаяние должно быть подлинное. When I went to Mauritius, no, that Catholic Church, Vatican. There I have seen one, many, not one, many box type. You can confess there, and you will get relief from sin. If it is your faith, you must get rid of that. So you have to pay something. I do not know. It's true. Like, you have to pay something. If you will pay something, that means you must give your energy, not only verbally. Give some energy. Like portable. Pay means energy. Like portable toilets we have. Когда я был в Ватикане, я видел огромное количество
ну, неких. I believe it. It will go, thing will go, sure. But there must put some energy. Otherwise, visa, which way you will get visa? Visa will have some fees. Because I said visa within 7 days, you will want, you must give some fees to the office. Гурудев говорит, что безусловно, даже система отпущения грехов там, через некой будке, там, некой дырке, она тоже обладает определенной ценностью, если... То есть неважно, где это происходит, где раскаивается человек. В Ватикане я видел огромное количество этих, ну, для исповеди, так сказать, в церкви такие кабинки, да? Когда человек приходит, если он действительно обладает подлинным стремлением, если этот процесс, он подлинный, то неважно, не стоит вопрос критики этой кабинки для исповеди. Это может произойти. Люди приходят к священнику, они раскаиваются в своих грехах, они делают какие-то пожертвования. Гурудев говорит, пожертвования, то есть это значит, что они отдают какую-то свою энергию. Это не вопрос... Пожертвование – это не вопрос там денег, это вопрос того, что человек в этом мире, он занимается деятельностью, и, так сказать, деньгами определяется некий результат. И он отдает также свою энергию. Поэтому, если процесс подлинный, то это, безусловно, поможет. Кирилл Махарадж говорит, я знаю и верю, что если человек действительно по-настоящему раскаивается, то Господь действительно отпускает ему грехи. Это похоже на то, что Шрифтан Махарадж говорил, не весь, чтобы жить. Then he said, within Srila Sridhar Maharaj we can find, if he writes, he sees that real confession, and that real confession is mood of dying to live. That Sridhar Maharaj's expression, to die to live. That time not you leave your body. Actually, die to live means. Yes, yes. Confess yes. Yourself. Yes, yes. And get healed. Он говорит, да, конечно, жить, чтобы умереть, чтобы жить. Но не в физическом смысле, а в смысле того, чтобы разотождествиться, раскаяться, для того, чтобы не для того, чтобы совершать грех вновь, а для того, чтобы жить полноценной духовной жизнью. Ради этого следует. Oh, his question was, Maharaj, that he sees the beauty of what Srila Sridhar Maharaj is giving. It is conclusion of all theistic conceptions. The highest achievement. No doubt, and we can prove it. Он говорит, без сомнения, это заключение является как бы высшее всех умонастроений. И это возможно доказать. Now Arati starts. You can go to Arati. Yes, Arati start. Go and join in Arati class there. Then again we shall be seated. 8:30. Раз говорит, что сейчас я прошу всех пройти на Arati утреннюю программу на Киртан. И после утренней программы будет еще класс, который будет давать тут из саньяси. И потом к 8:30 вы можете прийти ко мне, и мы можем продолжить беседу. Джай Шрила Гобинда Махараджа ки! Джай! Джай Шрила Гуру Махарадж ки! Джай! Шитана Шашат Матрасия ки! Джай! All the assembled devotees ки! Джай! All the technical Vaishnav ки! Джай! Hariram Sankirtan ki jai, Vyas Thakur ki jai, Brahmanandi ki jai.